Мирструн.ру – это проект создан специально для музыкантов и всех людей неравнодушных к такому прекрасному искусству, как музыка. Там вы можете найти огромный выбор струн, медиаторов, полироли и других полезных аксессуаров для ваших гитар. Все ссылки в описании. Итак, песня состоит всего из 4 аккордов. Название этих аккордов я даже и не знаю, поэтому будем просто ставить эти кракозябры и повторять за мной. То есть, что нам нужно? Первый аккорд у нас становится таким образом. Басовая струна 5 на 7 ладу, также первая струна на 7 ладу, вторая струна на 8 ладу и 4 струна на 9 ладу. Получается нечто такое. Дергаем 5 и 2 струну одновременно. Пятую, вторую, потом 3, 4, 1, 2. Затем переходим к следующему аккорду. У нас 5 лад, 5 струна. И мизинцем зажимаем на 7 ладу нижние 3 струны. Дергаем 5 и 2 струну одновременно, потом 3, 2, 1, 2. Кому неудобно мизинцем, можно попробовать безымянным пальцем также. Тут уж кому как удобно будет. Может, кому-то будет удобней 3 пальца таким вот образом расставлять. Затем все это дело смещаем до 3 лада, то есть на 5 струна на 3 ладу и на 5 ладу опять же 3 струны зажимаем. Здесь уже играем 5 и 2 струну, потом 1 и 2. Ну, можно иногда будет добавлять 3, типа. Но особо здесь перебора никакого нет, этот аккорд так. Вот. И завершается это все аккордом EM. Единственный аккорд из этой всей песни, который мы все знаем. Вот. Дергаем также 5 струну вместе с 1. Потом 2, 3. И на 2 струне 4 лад завершает этот прекрасный перебор. Итак, что у нас получается? Табулатура сверху у вас, так что пробуем, смотрим и повторяем. В принципе, ничего сложного здесь нет. Единственное, что вам придется потренироваться ставить небольшие бары мизинцем или безымянным пальцем. А так, в принципе, все доступно, понятно и просто. Так что смотрим и повторяем. Всем пока!